До начала презентации книги «Исторические и политико-правовые основания независимости республик Абхазия и Южная Осетия» ректор АГУ Олег Угварами принял одного из авторов книги Максима Васькова. К сожалению, соавтор книги Владимир Захаров недавно ушел из жизни. С какой теплотой всегда Владимир Александрович относился именно к Абхазии. И здесь дарственная надпись, вот лично для вас, это было последнее посвящение, которое он дал своей жизни. Просил у врачей время, когда его забирали уже все в реанимацию. Я записал вот полностью все его слова, которые были в ваш адрес университета, абхазскому народу сказаны. Они здесь, полностью в распоряжении университета, Олег Алексеевич, готов быть во всех моментах вам полезен. Пожалуйста, вот эта книжка. Профессор, президент Института политических и социальных исследований Черноморско-Каспийского региона, кавалер ордена Ахзапша Владимир Захаров неоднократно приезжал в Абхазию, принимал участие в мероприятиях, проходивших в университете. Олег Угварами отметил, что готовятся доклады по трудам Владимира Захарова. Несколько раз был, 2 раза участвовал в торжествах, посвященных выпуску. Да, вручал дипломы там, и так далее, выступал. Вот. И, конечно, очень жаль, что он так рано ушел. Книга посвящена событиям, имевшим место в Абхазии и Южной Осетии после развала СССР. Кровавая агрессия Грузии, пытавшейся вернуть угнетаемый ею народ Абхазии и Южной Осетии, не увенчалась успехом. А 8 августа 2008 года прошел Блицкриг, названный впоследствии пятидневной войной, которая закончилась полным крахом агрессора и признанием России независимости Абхазии и Южной Осетии. Двойные стандарты в мировой политике мешают нормальной жизни этих стран, появившихся на постсоветском пространстве. Мы решили собрать под одной обложкой вот именно аргументы разного уровня, разных направлений и коснуться тех вопросов, которые относятся к истории, как вообще формировались предпосылки для того, что Абхазия вынуждена была бороться за восстановление независимости, что было в истории, рассказать о том, как происходило, по крайней мере, из тех документов, знаний, которые были нам доступны, как начинался процесс именно национального возрождения именно Республики Абхазия, как шла борьба за независимость и в Абхазии, и в Южной Осетии, показать на уровне политико-правового анализа, в какие системы международных отношений там можно все тоже понять. Например, почему с меньшими гораздо правами Косово могло получить суверенитет и получить признание, а Абхазия, когда существовала абхазская государственность, историческая, еще с древнейших времен, почему очевидные вещи абхазам сделать не давали, почему лучшие сыны и дочери отдавали свою жизнь и завоевали независимость. Данное издание, оно действительно очень важно, и важно оно в первую очередь, наверное, для ребят-студентов. Здесь на самом деле собраны такие материалы, которые, может быть, очень сложно будет самим найти. Вот они все уместились вот в этой книжечке. Здесь очень важные слова прозвучали, нам надо отстаивать свою правду. Самое сложное – это отстоять правду в мире, не в войне. В войне иногда легче бывает. На презентации книги присутствовали ученые, которые были лично знакомы с автором книги Владимиром Захаровым. Они поделились своими воспоминаниями. Во все наши праздники я его видел здесь и, как правило, приходил в университет. Он любил общаться с научным сообществом, со студентами. Это был симпатичный человек. Кстати, вот медаль от его имени, за его подписью у меня дома хранится. Вот. Он был на самом деле уникальный человек. Мы издали даже несколько совместных, он находил очень интересные документы и современные, вот по 19 веку, просил меня там сделать, мы вместе с ним вот пару документов издали и так далее. Он очень
переживал за Абхазию. Почти всегда, когда проводил какие-то мероприятия, приглашал нас, активно участвовал в наших мероприятиях. Книга «Исторические и политико-правовые основания независимости Республика Абхазия и Южная Осетия» предназначена для студентов и преподавателей, для всех интересующихся историей Южного Кавказа. Шазина Ханагу, Арина Гухава, Абхазское телевидение.